сегодня надеюсь, что мы чуть-чуть быстрее, не в 10 часов, чуть э... Наше чтение на какую тему Первое чтение – это странный текст книги про Исаии, С апокалипсиса Исаи, как мы это называем. В котором Указана, более всего, борьба Бога со смертью. Жест, который для нас является чуть странным, но он тоже на наших похоронах можно увидеть, что в каком-то моменте усопшему закрывают лицо. Раньше это было немножко так, что закрыть лицо человека это было как ну, смертное наказание, как смертный приговор. Так Иисусу, например, закрывали лицо и спрашивали прочество, а кто, кто мы. А Бог говорит через что Он снимет такие, скажем, покрывало э чтобы мы могли действительно увидеть друг друга. И думаю, что такое действие Духа Святого. Уже встречал. не только там, после смерти. После смерти думали о вот так, надеюсь, да, что, что, будет радостно. Здесь, ну, но бывает в нашей жизни. Но после смерти будет радостно, потому что мы увидим действительно, сколько добра было в людях. Сейчас далеко не всегда это очевидно. Часто что-то нас вдохновляет, какие-то подозрения, какие-то <coughs> осуждения. Часто на людей смотрим как бы сильно негативно. А после смерти Бог нам покажет, как Он чудесно действовал в людях. Сколько там добра было. То, что мы его не замечали, это наша проблема. А Бог реально действовал в людях и хорошо действовал в людях. То есть на него нужна уповато, он надежный Бог. Это означает, что... Мы сейчас, нам так просто осуждать людей, что вот те же и такие, другие и такие, и все не такие. А этот же Дух Святой действует. Как Он действует в наших братьях, там, православных, протестантов, евреев, мусульманов, вообще в разных религиях, верах. Я надеюсь, что он действует. Что те же люди, хотя, может быть, но чуть странные, способны все-таки делать добро, способны думать положительно. Но ясно, что это от, от Духа Святого. С моей стороны, я бы хотел вас сегодня как-то мягко, чуть, может быть, с улыбкой, которая, я думаю, является необходимой, но предостерегать дети перед так называемым релативизмом. Это ересь, о которой часто говорил Папа Бендик XVI, сейчас чуть и Папа Франциск. Релативизм – это просто то, что человек может считать, что в каком-то крайнем оптимизме, что все являются хорошими, что все религии хороши, что все исповедания веры являются хорошими, как бы безразлично. А Бог это истина дети, Бог это не ложь, Бог это не обман, это не самообман. Говорил это э, тоже на основании многих встреч с людьми, так как в Польше, как в Германии, как здесь, на Украине. Посещаю дома. Живу в разных квартирах, в разных комнатах. Дети, я бы хотел, это мое желание, да? это не повеление, да? это не безошибочное решение от но это просто мое как бы желание. Да? Я желаю вам, чтобы чтобы Иисус и распятый был в центре вашей жизни и в центре любой квартиры, в которой вы живете. Потому что, насколько я понимаю, распятие является сейчас в нашей культуре, тоже здесь на Украине не мог. модными являются вещи с других культур, с других религий, с других вероисповеданий. Если это вам интересно, это ваша проблема, это ваша культура. Я таких проявлений, других культур, других религий, других исповеданий веры лично боюсь. Я, к сожалению, знаю, что сатана существует и знаю, как он действует. Говорю, к сожалению, потому что если я бы этого не знал, тогда я мог бы тоже быть каким-то крайним оптимистом. Но это не моя проблема. Быть крайним пессимистом это тоже плохо, но быть крайним оптимистом это просто ну, бред. О, бред. Проблема распятия ⁇ это проблема первого столетия. и Павел говорит, что когда он пришел к Корифяну, он мог как ретро, да, как специалист в красноречии говорить красиво. Но он сознательно отказался от этого же своего красноречия, и он решил, что он будет знать только исключительно Иисуса и при этом распятого, который является глупостью или соблазном для многих культурных умных людей. его время, не могу встретить. Умных, расширительных людей, разных культур, разных религий, разных вероисповеданий, куча. Они все умные, все разумные. А пускай будет на здоровье. Но говорим мне католику. если будут скрывать распятие. Сейчас в Европе находят распятие. Мусор. Потому что людям уже надоело смотреть на распятого Иисуса. Лучше поставить Будда. Ну, вообще куча красоты, особенно Дальнего Востока. Это модно, это красиво. А Распятие Иисуса. Не очень красиво. даже если мы сделаем это красивым образом, да, так могу спокойно сказать, да, что истинный Иисус, да, когда его распяли, был ужасным, он не был таким как красивым, как здесь или здесь. Он был ужасным. Более мне так, как в э, страсти о Господних э, пытался режиссер его представлять. Куча крови и раны, дети. На всем теле. И лицо пораненное ужасно и целое же тело. Это одна рана, огромная рана. Это уже почти не человек. Согласно творчеству Исаии, 53 главы. Из первой главы Исаии, на самом деле, Но это мой Господь, такой распятый, убитый, которые разного типа шаристы били без никакого милосердия и продолжают бить. что в туалете, но если бы был на кухне, я был бы не против. В любой комнате, чтобы никто, никогда из нас не отказался от Иисуса распятого, который является скандалом и глупостью для миллиардов людей. И он меня готовит к тому, что если придется исповедовать веру католической церкви, я смогу вместе с ним пойти на распять. Он меня не оставит. Я, к сожалению, могу. К сожалению, могу отказаться от Иисуса. Могу быть современным и принять другие изображения. Где-то кошка, где-то собачка, где-то... Все что угодно, кроме Иисуса Распятого. Распятие Господне и дети – это, это критерий нашей католической веры. Мы смотрим на него, он как бы упрек для нашей совести. Когда читал дневник Святой Марии Фалстены Коварской, нашел там такие но страшные слова, в которых в первый, в первый момент я как бы не соглашался. Иисус говорит, я что вот так бичуют меня священники, монашки. Я как-то, ну, думаю, боже мой, ну так это какой бред какой-то. Нет, это не бред. Это реальность наша, что я, к сожалению, моим поведением, моими словами, моей жизнью, могу действительно сейчас бичевать Иисуса Христа. Могу быть причиной огромной боли Иисуса Христа. могу себя называть католиком, доминиканцем, там, но все равно кем. -то. И одновременно относительно спокойно и равнодушно быть причиной боли для Иисуса. К сожалению, это возможно. Думаю, ну что есть исключения, есть люди, которые действительно добрые для Иисуса, которые не добавляют Ему страданий, которые являются Его радостью. И слава Богу, что есть все это. Но, к сожалению, есть очень много людей, которые своими грехами продолжают попирать Иисуса, продолжают бичевать Иисуса продолжать распинать Иисуса. Сегодняшнее Евангелие показывает Иисуса, доброго Иисуса. Иисус не, не обвиняет тех же людей, которые к Нему пришли, да, толпы, многотысячные толпы людей. Он знал совесть каждого из них мог бы долго говорить о грехах каждого из них, того же о грехах своих апостолов. Он просто исцеляет людей. Он кормит их людей. Видите, Иисус всегда надеется, что, что в человеке действительно действует Дух Святой. Иисус знает, что многие будут кричать «распни его», многие будут кричать «кровь его на нас и на детей наших», но многие среди них, может быть, придут к такому моменту их жизни, может быть, через 10 лет, может быть, через 20 лет что скажут, но... Иисус, прошу прощения. Я не видел, я, я, я не понимал, что я делал. Я кричал, просто только покричал. Я делал зло, потому что все у меня это фарисеи оправдывали. Я считал себя хорошим. Я не видел, что я на самом деле делал так много ужасного зла. Господи, но прошу Тебя прощения. Ведь важным является то, чтобы рассчитывать на Духа Святого. Он хороший. Он не спешит. Он не настаивает, что вот я ты должен обязательно сегодня обратиться и сегодня стать святым. слишком рано. Но думаю, что Иисус подсказывает мне, я уж ты будешь святым, может быть, не сегодня. Может быть, сегодня тебе не получится. Тебе еще надо ну, работать, жить, страдать. Но я, Дух Святой, тебе помогу в том, чтобы ты достиг святости. А ты должен быть терпеливым, спокойно, не бойся. Не бойся себя, не бойся за людей. Я действую. Это чрезвычайно важно, дети. Когда я читал Деяния апостола в первый раз, мне казалось странным, что святой Павел проповедовал несколько дней, а потом уже уходил в следующий город. И так проходил из города в город. Я думаю, Боже мой, ну, а как? А как они будут жить? Нормально. Святой Павел делал то, что он обязан был сделать. Остальное, на протяжении тысячи лет, делал это. Фетов. Все-таки Павел не обязан жить в этом же городе 2000 лет, а зачем ему это? Его бы, вероятно, если не выдержали, он несколько дней, что-то сказал, показал людям распятого Иисуса, дух Святой сошел на людей, и с ними остался, а он мог спокойно уйти уже в другую игру.